Так, добрый день, дорогие друзья. Мы очень рады вас видеть на нашем дне открытых дверей IT-школы фирмы Камин. В левом нижнем углу у вас находится чат. Поставьте плюсик, да, кто меня слышит, кто меня видит. Преподаватели тоже могут поставить в чат. Так, отлично, хорошо. Регламент у нас сегодня такой, да, меня зовут Дмитрий Александрович Морозов, я являюсь директором IT-школы фирмы Камин. Я расскажу пару слов о нашей IT-школе, какие у нас особенности, как устроено обучение, и по очереди буду передавать слово нашим преподавателям, которые каждый расскажет сам о своем предмете. И если у кого-то будут вопросы, да, их можно будет задать непосредственно в чат. И первое, о чем мы поговорим, да, наша IT-школа уже достаточно большая, да, уже с историей. Мы работаем с 2013 года, уже порядка 7 лет нашей IT-школе. Накопили достаточно большой багаж знаний, опыта. Обучаем детей с 8 и до 17 лет. Ну, даже у нас есть и взрослые курсы теперь. В результате пандемии, да, изменений, которые произошли в этом году, мы с вами перешли на дистанционный формат обучения, и, соответственно, курсы у нас теперь дистанционные. Я прошу переключить следующий слайд. У нас есть ряд особенностей. Это наши курсы, они разработаны, часть наших курсов разработана фирмой 1С. Мы являемся представителем фирмы 1С в городе Калуга. У нас хорошая методическая поддержка, есть свои курсы авторские. У нас есть на сайте личный кабинет, где можно смотреть успеваемость ребенка, где можно задавать вопросы, сообщения писать, где можно даже смотреть онлайн-трансляцию урока. То есть мы знаем, что, например, занятие с 6 до 8, соответственно, в это время можно зайти и посмотреть на урок, да, чем же занимается ребенок на занятии. И также, да, конечно же, и домашнее задание в том числе, и результаты контрольные. Мы являемся частным образовательным учреждением, у нас есть лицензия на образовательную деятельность. Благодаря этому мы можем оформить возврат 13% налога за обучение. Также у нас есть возможность оплатить обучение средствами материнского капитала. Все необходимые документы мы обязательно готовим, да, и вам все это дело можем предоставить. Мы находимся, наша IT-школа в Калуге, по двум адресам. Это переулок Теренецкий, дом 6, наш основной офис, и на правом берегу Георгия Димитрова. И вот активно развиваемся онлайн. У нас есть наша группа ВКонтакте, есть Инстаграм, да, канал на Ютубе. Пишите, подписывайтесь, будем очень рады ответим на все вопросы. Также вот вы видите на этом слайде, да, наш телефон 570-170, наши контакты, наш сайт itdeti.ru и электронная почта uc@kamenцов.ru. Следующий слайд. Что же, да, такое дистанционная школа, да, чем же она отличается, какие у нее особенности? Мы очень рады, что мы теперь освоили этот формат обучения, так как мы теперь не ограничены в пределах Калуги, да, Калужской области, но теперь мы ведем занятия в некоторых даже регионах нашей страны. Занятия у нас проходят на вот этой вот платформе, да, с которой мы сейчас ведем вебинар. Это My Oven конференция, она называется. Видите, очень легко
проходить обучение, да, достаточно просто перейти по ссылке, и в браузере у вас открывается эта вебинарская комната. Никакое дополнительное ПО скачивать не нужно, все русифицировано, достаточно все четко, ясно и понятно. Есть чат, есть картинка, да, преподаватель, можно задавать вопросы. Дети у нас общаются друг с другом, у нас по каждой группе есть чаты в социальных сетях, но прежде всего ВКонтакте, где преподаватель пишет домашнее задание, где ребята обсуждают те или иные занятия, задают вопросы, да, ну, в общем-то, знакомятся. Это, конечно же, в подростковом возрасте очень главное. Ну и, безусловно, да, это у нас не развлечение, мы все-таки образовательное учреждение, и мы даем знания, которые необходимы в будущем. Все вы прекрасно знаете, что IT-технологии развиваются очень быстро, я бы даже сказал, очень стремительно. И вот эти знания, да, которые мы даем, они, безусловно, пригодятся ребенку в будущем. Следующий слайд. Расписание, да, вы сейчас видите расписание дистанционных занятий, да, вот мы сейчас набираем по разным направлениям группы, да, это программирование, занимательное программирование, Java, подготовка к ЕГЭ и так далее, тому подобное. Справа видите начало занятия, да, в тот или иной день, когда стартует группа, и модуль. Что такое модуль? У нас каждый курс делится на составные части, которые называются модули. Естественно, надо начинать с первого модуля и дальше уже идти постепенно. Ну, пожалуй, кроме вот подготовки к ЕГЭ по информатике, да, там никаких модулей нету, там у нас занимаются 11-классники, которых мы готовим к экзаменам. Вот, сейчас начинаются у нас первые модули, они у нас будут вести октябрь, ноябрь, декабрь, это 3 месяца, формат у нас такой, 12 занятий первый модуль, и второй модуль это также 12 занятий после Нового года, это где-то будет конец января, начало февраля, где мы с ребятами будем изучать уже вторую часть курса. То есть на первой части это вот самые-самые, скажем так, основы, которые мы изучаем, да, и потом уже постепенно мы наращиваем знания. Хорошо, следующий слайд. Да, забыл еще сказать один момент, да, что все занятия у нас длятся 2 часа, 120 минут по любому из курсов, на которых мы набираем. Формат такой, один раз в неделю по 2 часа по любому курсу. Мы набираем сейчас активно на курсы от 12 до 17 лет, да, в дистанционном формате. Вот вы видите этот список курсов, это 3D-моделирование, это программирование на языке Java, программирование на языке Python или Python, это системное администрирование и это курс кибербезопасность. Очень интересные курсы. И мы с вами переходим к первому из курсов. И первый курс это у нас системное администрирование для школьников. Преподавателем этого курса у нас является Фетисов Андрей Юрьевич. Он действующий системный администратор в нашей фирме, и я Андрею Юрьевичу передаю слово. Да-да, добрый вечер. Надеюсь, что меня слышно? Меня слышно, да, надеюсь? Отлично. Так, ну что, меня уже представили. Значит, меня зовут Фетисов Андрей. Я, соответственно, работаю системным администратором в компании Камин. И уже более 7 лет я преподаю данный курс. А можно включить следующий слайд. Там будет некоторая информация о курсе. Итак, если, так скажем, очень кратко постараться описать этот курс, не вдаваясь в детали, то цель курса – это подготовка уже готового технического специалиста. Ну, понятно, что пусть это начинающий уровень, это начинающий системный администратор, ну или в простонародье эникейщик, как его называют, или это хотя бы начинающий специалист там технической поддержки, да, например, у какого-то провайдера. То есть в идеале человек после окончания этого курса, он должен уже по возможности попытаться хотя бы устроиться на работу. То есть это именно подготовка специалиста, то есть это получение именно специальности. Давайте чуть-чуть более подробно я расскажу. Можно следующий слайдик включить.
Значит, первый вопрос, да, естественно, кто же такой системный администратор? Ну, я думаю, что многие знают ответ на этот вопрос. Это сотрудник, который в первую очередь поддерживает парк компьютерной техники, программного обеспечения и, главное, соответственно, компьютерной сети внутри нашей компании. Плюс часто системный администратор занимается вопросами безопасности. Следующий слайд, соответственно, нам ответит на важный вопрос. Для чего вам это нужно? В общем-то, тут возможно два варианта развития событий. Первый вариант – это если вам еще относительно долго учиться, например, вам 12-13 лет, допустим, менее 15 лет, такой вот рубеж, так скажем. Скорее всего, в этом возрасте на работу вы не устроитесь. Ну, если реалистично смотреть на вещи, если не брать там фриланс, какие-то там подработки, помощь кому-то с компьютером. Поэтому, если, так скажем, вам еще там 12-13 лет, то это в первую очередь курс для того, чтобы повысить свой авторитет среди друзей, там, родственников, знакомых, учителей. То есть это решение разных, в первую очередь, бытовых проблем. Если же вы уже скоро заканчиваете школу, вам 16-17 лет, и вы думаете, куда поступить, то, в общем-то, эта специальность, она просто идеальна для того, чтобы совмещать ее с учебой. Почему? Потому что достаточно много в Калуге, а не только в Калуге, небольших компаний, которые, в общем-то, либо обслуживаются на аутсорсе с точки зрения компьютеров, но чаще они выбирают вариант, это именно приходящий системный администратор. То есть это именно подработка, которая не требует, так скажем, жесткого графика, там, с 8 до 5 или 6 там, и так далее. Да? Поэтому это очень хорошо совмещается с учебой. Но дальше, соответственно, можно уже будет думать. Можно следующий слайд включить. Итак, из чего состоит курс? Целиком курс включает в себя 2 года обучения. Значит, первый год обучения, каждый год, соответственно, разбит на 2 модуля. Первый год обучения – это такая вот единая, так скажем, цепочка 3 основных тем. Это железо, то есть подбор железа там, и так далее. Операционная система – это не только установка системы, как и железо – это не только сборка компьютера. Сборка компьютера – это всего одно занятие, установка системы – это всего одно занятие. Это на самом деле далеко не ключевые темы. И, конечно, это построение основ локальной вычислительной сети, пока что только основ. Первый год обучения – это, как я уже сказал, взаимосвязанная вещь, то есть нужно пройти по порядку первый и второй модуль. Если вы поняли, что вам это интересно, потому что первый год – это решение много, так скажем, бытовых проблем. Проблема с Wi-Fi, или там нужно память поменять, да, оперативную, а какую нужно купить память. А вот для этого нужно ответить на некоторые вопросы, да, то есть все это решается. Интернет перестал работать. То есть это в основном такой еще уровень, ну, так скажем, что называется, сейчас это должен знать каждый, да, по-другому можно перефразировать. Что касается второго года обучения, это уже непосредственно подготовка, так скажем, специалиста. Курс включает в себя 2 модуля. Второй курс, да, имею в виду второй год. Здесь не обязательно изучать их прям по порядку, 3 и 4. Это, грубо говоря, 2, так скажем, модуля, которые можно изучать даже параллельно, в любой последовательности. Первый модуль у нас называется IT-инфраструктура предприятия. Там мы знакомимся с операционной системой Windows Server. Кому будет интересно, соответственно, на курсе мы достаточно подробно ее изучим. И, соответственно, второй модуль второго года – это операционная система Linux. Она очень активно внедряется, особенно в бюджетной среде. Ну и, в общем-то, даже дома иногда она встречается, пока, правда, мало, но все может быть. И я добавил не так давно, в общем-то, по просьбам больше родителей даже, наверное, чем учеников, это основы администрирования системы 1С предприятия. Потому что куда бы вы ни пришли, особенно в небольшую компанию, везде будет 1С. Нужно обновить базу, нужно добавить еще одно рабочее место, там перенести лицензию, научиться делать резервное копирование и так далее. То есть это базовые вопросы, которые, в общем-то, очень сильно востребованы. Пусть там всего будет несколько занятий, там, максимум 3 занятия по этой теме, но все равно как бы всю основу мы разбираем. Значит, есть несколько вопросов, которые обычно задают. Значит, первый вопрос. Да, пострадает ли домашний компьютер? Нет, домашний компьютер не пострадает. Почему? Потому что обучение идет на виртуальных машинах. И второй вопрос, который часто задают, а можно ли разве дистанционно изучить
так скажем, многие аспекты данного курса. Ну, здесь что можно ответить на этот вопрос? Дело в том, что у многих людей до сих пор есть представление о системном администраторе как о человеке, который собирает, разбирает компьютер и ставит операционную систему. Это уже далеко не так. Тенденция такова, что в течение ближайших 5 лет такой специалист будет уже не сильно востребован. Вот представьте себе даже ситуацию такую. Человек приходит устраиваться в компанию системным администратором и говорит: я знаю, как собрать компьютер и поставить операционку. И приходит рядом другой человек, который говорит: я знаю, как настроить терминальный сервер и настроить удаленный доступ на нем и развернуть 1С. Естественно, так скажем, конкуренция среди них просто несопоставима. Поэтому, учитывая, так скажем, современные реалии, очень сильно стали востребованы специалисты двух направлений. Это те, кто, вот, так скажем, разбираются в процессах виртуализации, настройки виртуальных машин. Ну и в связи с последними событиями, это так называемые удаленщики. Те, кто, так скажем, умеет настраивать удаленный доступ и обеспечивать потом дальнейшую его поддержку удаленного доступа в работе компании. В общем-то, если рассматривать, так скажем, именно очные курсы, там есть, конечно, плюс, да, там можно собрать компьютер, да, своими руками, но удаленный доступ, так скажем, прочувствовать, настроить на очных курсах, вот честно скажу, нельзя. Потому что когда я их вел именно в классе, удаленный доступ мы разбирали вот реально на пальцах, потому что нет вот этого ощущения, что мы сидим рядом, какая здесь может быть удаленка. Здесь уже ситуация совершенно другая, здесь уже реальные проблемы, которые мы начинаем, так скажем, решать, в общем-то, часто даже с первых занятий. Поэтому здесь уже, так скажем, в этом плане, так скажем, практики значительно больше. Можно следующий слайд включить. Значит, не обязательно, так скажем, оставаться системным администратором в этом плане всю жизнь. То есть на основе, так скажем, вот этой базы, которую вы получите, можно специализироваться. Ну, так скажем, есть дальнейшее направление развития. Можно остаться системным администратором и развиваться в этом направлении, или можно как-то специализироваться. То есть на этой основе неплохо, так скажем, потом получается человеку стать там сетевым архитектором или там администратором сети, администратором баз данных. Еще какие-то направления, которые требуют именно базовую подготовку. А главное, если мы посмотрим, так скажем, востребованность специалистов, вот справа, соответственно, есть график, который говорит о том, по-моему, правда, данные еще на то ли 18, то ли 19 год, когда я их искал, то если посмотреть, ну, не сильно ситуация пока что изменилась, то IT-специалистов их достаточно немного. Это не только системные администраторы. Если мы попробуем прочитать, там написано, что это программисты, аналитики, разработчики, специалисты по базам данных и сетям. Вот как раз блок специалисты по сетям, это как раз наш блок. Программисты это, соответственно, ну и так далее, это, соответственно, другие блоки, так скажем. Так вот, специалистов пока еще немного. И, соответственно, относительно молодые люди в основном работают. И заработная плата достаточно неплохая. То есть тенденция, она вот, скажем, к этому идет. То есть в ближайшее время такие люди в любом случае будут востребованы. Соответственно, развиваться всегда есть куда, да? Значит, если есть какие-то вопросы, вы можете их задать. Ну, наверное, проще их написать в чате. Я параллельно со следующим докладчиком на них могу ответить. Ну и через какое-то время я расскажу про другой курс, который будет называться «Кибербезопасность». Всем спасибо за внимание. Я желаю всем хорошего вечера. Пока не прощаюсь. Так, ну а мы тем временем с вами переходим к нашему следующему курсу. Пожалуйста, следующий слайд. Это у нас программирование. У нас два преподавателя по программированию на языке Java, да, это Маслов Артем Сергеевич, Сорокина Мария Владимировна, и я передаю слово Марии Владимировне. Да, здравствуйте, уважаемые слушатели. Соответственно, на данном слайде вот вы можете увидеть преподавателя курса программирования на языке Java для школьников. Это я, Мария Владимировна Сорокина, и мой коллега Маслов Артем Сергеевич.
Соответственно, на курсе программирования на языке Java мы с ребятами учимся изучать профессиональный язык программирования, который подходит не только для начинающих программистов и тех, кто только начинают изучать эту сферу, но и, соответственно, для профессиональных программистов это направление тоже очень важно и популярно. Сам язык очень востребован в очень больших количествах сфер и деятельности. Он используется, на нем пишется огромное и большое количество различного плана программ, начиная от различного плана компьютерных приложений с различного плана графикой, разработка приложений для мобильных устройств, на Android в основном, и настольных приложений для компьютеров, создание игр и приложений для интернета. Сам, соответственно, язык позволяет изучать нам с ребятами основы, понимать принципы написания кода, создания программ. И обязательно мы все это прорабатываем на практике, так как изучение программирования происходит в первую очередь на практике. Изучаем различного плана графические особенности языка, усваиваем алгоритмические конструкции, какие они существуют, изучаем различные принципы основ объектно-ориентированного программирования. И по окончанию курса мы с ребятами создаем небольшую компьютерную игру. Работаем мы в специальном программном обеспечении Eclipse и используем комплект разработки JDK. Помимо, соответственно, изучения теоретического и практического материала на занятиях, обязательно курс сопровождается выполнением домашних заданий. Ну и, соответственно, для того, чтобы вам узнать и проникнуться полностью этим направлением, я хотела бы вам продемонстрировать и показать небольшой видеоролик. А мы переходим к блоку программирования. В нашей школе изучается несколько языков программирования. Основные это Java и Python. Для того, чтобы понять, что же лучше, мы пригласили преподавателей курсов. Итак, преподаватель программирования Java Артем Сергеевич Маслов. Преподаватель курса программирования на языке Python Алина Игоревна Гришина. Каждый начинающий программист задумывается о том, на каком языке программирования лучше всего программировать. Мы с моим коллегой расскажем о том, какой язык лучше всего выбрать. Начнем мы с Python. Плюсом Python является то, что код его очень прост в понимании. Также несомненным плюсом Python является то, что он поддерживает многие сторонние библиотеки. Что касается Java, можно выделить следующие преимущества. Первое, он легок в освоении. Второе, постоянно обновляется. А третье, является кроссплатформенным. Что именно происходит на наших занятиях, расскажут ученики. В конце курса мы начали создавать игру. Сам процесс ее создания был очень увлекательным и интересным. Цель игры заключается в том, что нужно поймать все падающие овощи в пакет, который двигается на клавише стрелок влево и вправо. Также мы сделали у игры сложности. Если игрок не выбирает сложность, то есть пишет в строку не цифры от 1 до 7, то устанавливается число по умолчанию. У нас это было число 3. Следом мы добавили жизни. Их тоже было 3. Но за каждые 100 очков прибавлялась еще одна жизнь. А если игрок поймал бомбу, то он проигрывает. На курсе я узнал много нового и интересного. На первом курсе мы познакомились с различными типами данными. Например, с условиями и циклами. Мне понравился первый модуль, и поэтому я перешел на второй модуль. Там мы познакомились с ООП и научились создавать десктопные приложения. И в качестве итогового проекта я создал игру Mario. В ходе создания игры были применены все полученные знания на практике. Большое вам спасибо. Блоку программирования. Наши Ну и, соответственно, если остались какие-то вопросы, готова ответить. Передаю слово Дмитрию Александровичу. Так, отлично. Ну а мы теперь с вами переходим к следующему нашему курсу. Слайд, пожалуйста. Это у нас следующий язык программирования, это Python, да, тоже очень интересный язык программирования. Преподаватель это Владислав Игоревич, да, и Алина Игоревна. И
курс программирования на языке Python нам сейчас представит Владислав Игоревич. Владислав, подключайся. Здравствуйте, меня зовут Владислав Игоревич, и я сейчас хотел бы вам представить курс программирования на языке Python. Но сначала, можно следующий слайд, или... Да, спасибо. Но сначала хотелось бы в целом поговорить о том, почему именно Python необходимо изучать. Сейчас в школах, как правило, изучают такой язык программирования, как Pascal. И, к сожалению, он уже давно потерял свою какую-либо жизнеспособность и давно уже покинул IT-пространство. Можно следующий слайд, на котором как раз это можно увидеть. И многие предполагают, что он покинул IT-пространство, но все равно находится где-то в его пределах, и что изучать его все равно необходимо и полезно. Но на деле оказывается, что Pascal уже очень далеко ушел от IT-пространства, и примеры, которые приводят на этом языке, уже просто не жизнеспособны. Вот как раз на слайде это можно заметить. Но если мы говорим о том, что же все-таки присутствует в IT-пространстве, это язык программирования Python, JavaScript и Java. Причем все эти три языка мы изучаем в нашей IT-школе Камин. И если мы посмотрим внимательно на проценты использования этих языков, то мы можем заметить, что JavaScript и Java с каждым месяцем, к сожалению, теряют свою популярность. И только Python постепенно набирает узнаваемость и становится популярным среди разработчиков. На слайде можно посмотреть в целом, что мы можем сделать, используя язык программирования Python, вообще для чего он используется. И как видно, это достаточно обширная, у него достаточно обширная область использования. На нем можно программировать и микроконтроллеры, и писать десктопные приложения, различные тестирования проводить, веб-разработка, машинное обучение, анализ данных. И мы практически все эти области на наших курсах рассматриваем, так или иначе. Можно следующий слайд. Где используют язык Python? Язык Python в целом используется практически всеми сейчас крупными компаниями. Это и Google, это и Intel, это и Hewlett-Packard, и IBM, и даже NASA используют для некоторых своих расчетов именно Python, потому что математическая база Python очень и очень востребована сейчас. Следующий слайд. Если говорить уже ближе к нашему курсу, как именно проходит курс у нас и как мы изучаем язык программирования Python, мы стараемся говорить не конкретно о языке, то есть мы не зацикливаемся на языке, мы говорим в целом об индустрии программирования. То есть мы рассматриваем различные области, которые так или иначе пересекаются с программированием. И это очень важно, чтобы ребенок не ощущал себя как-то отстранен. То есть он вот изучил какой-то язык программирования, и больше он ничего не знает. Нет, мы стараемся на курсе затронуть и какие-то смежные области. Еще этот язык прекрасен тем, что в нем нет каких-то лишних букв. То есть если вы видели когда-то другие языки программирования и код на этих языках, то вы могли бы там заметить очень большое количество различных нагромождений, там, скобок, каких-то дополнительных слов. Вот в Python этого ничего нет. В Python это язык, который решает конкретную задачу. Если у вас появилась какая-то задача, вы просто, не задумываясь о том, что мне нужно здесь поставить, какое ключевое слово здесь написать, вы просто решаете нужную задачу. Следующий слайд. На первом модуле, курс состоит из двух модулей, и на первом модуле мы изучаем базовые конструкции и структуры языка.
Но на самом деле мы изучаем не просто базовые конструкции структуры языка Python, но мы также стараемся поговорить и о других языках, то есть как эти базовые конструкции и структуры выглядят на других языках, потому что мы прекрасно понимаем, что Python может быть отправным языком программирования, и после изучения Python, возможно, ребенок захочет посмотреть какие-то другие языки программирования. Поэтому мы не зацикливаемся на языке программирования, мы рассматриваем в целом базовые конструкции всех языков. Это такие как условия, циклы, переменные, создание своих собственных функций и так далее. И на основе всей этой информации мы решаем реальные задачи, которые, как правило, стоят перед разработчиком. То есть это не просто там сложи 2 яблока и 2 груши, но мы стараемся предложить задачи, маленькие задачи, конечно, но все-таки уже эти задачи решают реальные разработчики. Вот на следующем слайде как раз можно посмотреть некоторые примеры таких задач. Например, проверка данных при регистрации пользователя. То есть сейчас на всех сайтах есть регистрация, и мы уже даже не задумываемся, просто вводим свои данные, и все происходит по волшебству. На самом деле за этим волшебством скрывается очень много операций, и мы с ребятами смотрим, а что именно там происходит, именно на языке Python. Также мы разрабатываем, например, программу, которая может провести с пользователем короткий и осмысленный диалог. Это наш финальный проект первого модуля, и мы на него еще чуть позже посмотрим. Также мы рассматриваем такую задачу, как обработка логов. Вот, например, это опять к тому вопросу, что мы не просто рассматриваем язык программирования, но в целом смотрим на всю IT-область в целом. И мы также рассматриваем, что такое логи, зачем они нужны, и только после этого уже переходим к задаче обработки логов. Ну и также создаем простую поисковую систему, опять же, на основе инструкции языка Python. Следующий слайд. Ну и на основе реальных задач рассматриваем смежные темы в сфере программирования, как я уже не раз отмечал. Поэтому можно уже следующий слайд, не будем на этом слайде долго задерживаться. И финальным проектом является простой бот, который способен поддержать разговор. Сейчас можно прямо достаточно быстро пролистать следующие слайды, на которых как раз будет показан небольшой диалог, пример диалога, который может состояться на финальном проекте. То есть это бот, который пытается обработать ваш ответ и различными алгоритмами, например, может рассказать вам погоду прямо сейчас, которая у вас за окном. Или если у вас плохое настроение, поддержать вас как-то. Ну или в противном случае, если все хорошо, порадоваться за вас. То есть мы пытаемся показать, как именно сейчас устроены различные помощники, да, голосовые в различных устройствах, как именно они пытаются понять наш разговор, ну, наше сообщение. Ну и строим вот такой простой механизм голосового ассистента. У нас есть 2 модуля Python, все они проходят дистанционно в том числе, как раз на этой платформе, где мы сейчас проводим День открытых дверей, и вы можете записаться по телефону, который указан на экране, или на сайте, или воспользоваться QR-кодом, то есть достаточно много способов это сделать. Если у вас есть какие-то дополнительные вопросы, я отвечу на них в комментарии, а на этом я, наверное, закончу рассказ о этом курсе. Да, спасибо большое, Владислав. А мы с вами переходим к нашему следующему курсу. Это у нас кибербезопасность и наш преподаватель Андрей. Итак, еще раз здравствуйте. Кибербезопасность. Кибербезопасность — это относительно новый курс, грубо говоря, ему около года.
Он сначала назывался немножко по-другому. Изначально этот курс я пытался как-то уместить в рамках системного администрирования, но, если честно, времени на него просто-напросто не хватало. Потому что компьютерная безопасность — это вообще отдельный, так скажем, блок, а кибербезопасность — это, в общем-то, даже не совсем компьютерная безопасность, это именно безопасность в информационном пространстве, так скажем, то есть в нашем современном мире. Потому что не только уже компьютеры, так скажем, излучает в этом плане для нас угрозу. Вот, собственно, сам курс, он построен на изучении, так скажем, и решении наиболее распространенных проблем, которые нас поджидают в нашем мире. И упор сделал он не столько на, так скажем, стандартные средства защиты, то есть мы, конечно, изучаем антивирусы, дополнительное разное программное обеспечение, там, для анализа сетевого трафика, анализа процессов, без него, конечно, никак. Но, так скажем, много, так скажем, уделяем внимание именно умениям, то есть учимся обнаруживать там различные нехорошие вещи по разным признакам, так скажем. Это трудно, конечно, объяснить вот так вот сходу. Вот, но на занятиях мы это пытаемся сделать. Сразу же обычно задают люди вопрос, да, будут ли на этом курсе компьютерные вирусы, будем ли мы их делать? Нет, на курсе компьютерные вирусы мы делать не будем, потому что это противозаконно. Но мы будем учить, так скажем, как с ними бороться. Понятно, что любую информацию можно использовать и как во благо, и как во вред, да? Но в данном случае мы будем стараться только, скажем, быть на стороне добра. Можно включить следующий слайд. Так вот, если в целом охарактеризовать, да, что же мы изучаем на данном курсе, курс тоже включает в себя 2 модуля обучения, то, естественно, вирусы — это одна из, так скажем, тем. Большое влияние вообще выделяется таким темам, во-первых, как, например, социальная инженерия. Многие, наверное, про нее уже неоднократно слышали. Вот классический пример: вам звонят якобы из банка, да, служба поддержки банка, и говорит, что извините, вы там перевели кому-то деньги. Или вы что-то продаете где-нибудь на Авито, и вам звонят, говорят, мы готовы купить, только скажите нам там данные вашей карты и смс-ку. То есть вот, пожалуйста, примеры социальной инженерии. Понятно, что мы это изучаем в основном применительно именно к информационным, да, так скажем, составляющим, то есть к компьютеру. Но это встречается сплошь и рядом везде. Дальше, какие еще интересные темы? Значит, вредоносное программное обеспечение, естественно, большая тема. Отдельное влияние уделяется майнерам. Многие, наверное, знают, да, что это такое. То есть у нас почти целое занятие посвящено теме майнинга, майнерам. Но понятно, что не как они устроены, как их сделать, да, не как осуществлять майнинг, а как от них в первую очередь избавиться. Потому что все-таки это, ну, так скажем, не то чтобы совсем сильно вредоносное программное обеспечение, ну, так скажем, нежелательное программное обеспечение, которое приводит к, как минимум, падению производительности вашей системы, пусть даже не всегда большому падению, потому что, скажем, многие современные майнеры, они очень хитро себя ведут, они маскируются, и вы можете их, в общем-то, и не замечать. Дальше, интересные темы, например, фишинг, многие слышали. То есть подмена разных ресурсов. Тут как раз и социальная инженерия очень часто используется, потому что вас могут, так скажем, каким-то обманным путем переадресовать куда-то, а могут и разные, так скажем, технические средства использовать. Там вас могут перенаправлять либо средствами уже определенных действий на вашем компьютере, да, либо на вашем роутере. Ваш роутер могли взломать, поменять определенные настройки, и вы в результате этого постоянно попадаете, ну, так скажем, не на те ресурсы, на которые бы хотели. Дальше интересная тема — интернет-вымогательство, да, отдельно изучаемая. Ну, здесь понятно, что 2 основных момента, да, это в первую очередь шифровальщики данных, крипторы, их еще называют. Ну, тут отдельно разберем, что это такое понятие. Ну, к сожалению, против них уже бороться, когда вы шифровальщик схватили, уже обычно поздно, но тем не менее поговорим, что можно попытаться сделать хотя бы. Ну и, конечно, как, так скажем, не попасть на уловки. И опять же здесь применяется социальная инженерия очень часто. Есть интересная тема, там, например, рекламное программное обеспечение, как бороться с рекламой. Поговорим про безопасность, так скажем, беспроводных технологий, про подозрительную сетевую активность. Поговорим, насколько, конечно, успеем, про восстановление системы после, так скажем, классических вирусных атак. Потому что классические вирусы все равно, пусть они, так скажем, уходят на второе место немножко, но их никто не отменял. Поговорим про такие интересные темы, как, например, есть OSINT, такое понятие, сетевая разведка, как получать, пытаться, так скажем, собрать данные о чем-то, да, или о ком-то.
понятно, что это можно использовать и с точки зрения защиты, да, то есть как лишние данные, да, себе какие данные лучше не выкладывать и так далее. То есть курс, он такой, достаточно интересный, его можно назвать как еще по-другому выживание в современном информационном мире. То есть это навыки, которые, так скажем, должен сейчас, в принципе, знать, наверное, любой человек. То есть не обязательно ребенок. Поэтому вот, кому интересно, ждем вас на этом курсе. Курс очень хорошо читается дистанционно, причем даже лучше, чем очно. Вот, поэтому, кто заинтересовался, готов ответить на ваши вопросы. Всем спасибо. Так. Да, спасибо большое, Андрей Юрьевич. А мы с вами переходим к следующему курсу. Это курс по 3D моделированию. И преподаватель этого курса у нас Владислав Игоревич. Владислав Игоревич, мы вас ждем. Да, еще раз здравствуйте. И я хотел бы еще рассказать об одном курсе, а именно основы 3D-моделирования. У нас существует два модуля основы 3D-моделирования, на которых мы изучаем какие-то моделирование сложных объектов на примере простых объектов. То есть из простых объектов мы создаем действительно сложные модели, которые не просто остаются на компьютере, но в конце курса мы печатаем их на 3D принтере, и они остаются, у каждого ребенка остается своя собственная модель, которую он выполнил по своему дизайну. Именно в дистанционном формате у нас проходит только первый модуль, и поэтому более подробно мы сейчас поговорим именно о нем. Именно на первом модуле мы работаем в программе Tinkercad. То есть это бесплатная программа, которая доступна прямо через браузер, поэтому ничего устанавливать дополнительно не нужно, что достаточно удобно. И как раз в этой программе мы комбинируем различные простые модели, которые уже созданы за нас. Мы просто выбираем нужную нам модель, и каким-то образом существуют различные группировки, и какой-то отдельной группировкой мы создаем сложные объекты. Вот, например, на слайде показана шестеренка. Эта шестеренка была создана на занятии, как раз используя различные кубики, сферы, цилиндры и так далее. То есть, как я и сказал, из совершенно простых моделей мы создаем вот даже такие сложные модели, как шестеренка. Более того, все эти модели не просто существуют в отрыве, все эти модели являются частью большой модели. И в первом модуле мы создаем модель шагающего робота. Вот на следующем слайде как раз его можно увидеть. Здесь как раз представлены некоторые модели для этой конструкции, а именно корпус, который каждый ребенок разрабатывает самостоятельно по своему дизайну. Вот, например, в данном случае, опять же, это уникальный корпус, больше такого робота с таким дизайном у нас не было. Поэтому курс этим и интересен, что он не просто мы даем какую-то инструкцию, и по этой инструкции ребенок что-то выполняет. Нет, он использует свою собственную фантазию и создает совершенно различные объекты, совершенно различные модели. Вот на слайдах можно было просмотреть, как примерно этот робот постепенно собирается. То есть мы сначала моделируем корпус, затем моделируем шестеренки, после шестеренок моделируем различные части ног, да, вот лапы, направляющие для этих лап и так далее. То есть каждая отдельная модель создается на отдельном занятии. И на следующем слайде как раз показаны 3D принтеры. У нас в IT-школе Камин есть два принтера. Здесь представлено 5, у нас пока их 2. И на этих принтерах мы печатаем все модели
детей. Более того, у нас есть как минимум одно занятие в течение модуля, на котором мы даем полную свободу действий, то есть ребенок выполняет совершенно любую модель, какую он захочет. И мы ее также в конце курса печатаем. Конечно, если мы говорим о дистанционном курсе, здесь встает вопрос, а как эти модели потом можно получить. Ну, в данном случае нам пришлось полностью переписать этот курс, и все, что касается сборки этих моделей, это все остается после курса. То есть мы подготовили специальные инструкции по сборке, и вы уже самостоятельно, получив по окончанию курса все необходимые модели, собираете шагающего робота, включая и аккумулятор, и мотор. Все это мы предоставляем. Ну и также все модели, которые будут напечатаны в течение всего курса. Из-за того, что вся сборка перенеслась во время после прохождения курса, в течение самого модуля у нас появились дополнительные занятия, и на этих дополнительных занятиях мы больший упор делаем именно на моделирование. То есть в течение 12 занятий, а модуль у нас состоит именно из 12 занятий, мы успеваем сделать совершенно различные модели с использованием совершенно различных инструментов. Ну и опять же, номера для записи и сайт остаются те же самые. Вы можете позвонить или записаться через сайт, воспользовавшись ссылкой или QR-кодом. Если появятся какие-то вопросы, я отвечу на них в комментариях. А на этом я, наверное, закончу. Спасибо за внимание. Да, спасибо большое, Владислав Игоревич. И мы сейчас, да, меня слышно? И сейчас, да, вот пару слов про наш личный кабинет. На нашем сайте вот в правом верхнем углу, да, есть информация про личный кабинет, где можем посмотреть расписание занятий, контроль посещаемости учеников и обзор успеваемости. Угу. Следующий слайд. Также можно в личном кабинете посмотреть контакты, лицензия. Через личный кабинет можно записаться на курсы. Можно оплатить за обучение, да, не посещая, да, офис нашего учебного центра. Это все тоже там возможно. Следующий слайд. Мы принимаем как наличные, да, так и банковской картой платежи, так и вот оплата возможна через личный кабинет. Можно также перевести сотруднику на банковскую карту, да, если есть такая необходимость, можно написать, да, в наши социальные группы, и мы вам поможем. Угу. Следующий слайд. Есть ли у нас льготы? Такой очень частый вопрос. Да, льготы у нас за обучение есть. Вот вы видите, да, здесь 5 категорий льгот. Они у нас не суммируются. Да, это отдельные льготы по 10%. Ну, вы их прекрасно видите. Угу. Следующий. Да, и как же проходит у нас дистанционное обучение? Давайте мы сейчас посмотрим небольшой ролик. Запись пошла? Отлично. Так, показываю экран. Смотрите, у вас должны быть кнопки. Я вам прислала в чат еще раз, говорите, показать, как это делается. Так. Вот здесь вот в этой памятке была инструкция. У вас слева есть 2 кнопки. Вот такие. Вы можете попросить слово. Попросить слово, это значит, что я увижу ваш вопрос, и я вам смогу, и вы сможете выйти в прямой эфир сейчас на вебинаре и что-то там сказать своими словами, чтобы написать. Вот. Я бы хотела, чтобы вы сегодня воспользовались этой кнопкой, и тоже, если есть какие-то вопросы оперативные, то, в принципе, прям, грубо говоря, звоните в прямой эфир, попросите слово в другую кнопку, и мы с удовольствием все вас послушаем, ответим на все вопросы. Так, что у нас сегодня? У нас должен быть наш главный герой, это черный прямоугольничек. Он медленно двигается, то есть мы обрабатываем уже нажатие на какие-то кнопочки, на стрелочку влево, вправо, чтобы могли это изменить на VSD. И у нас есть платформы, да, на которые он опирается, и есть задний ход. А в целом это все. В будущем мы что должны сделать? Для следующего занятия мы должны с вами
наш черный квадратик, нашего главного героя, заменить этикет на главного героя нашей игры, это Марио, и заменить наши зеленые платформочки на какие-то более красивые. Для этого я вам скинула ссылочку на две картинки. Вы должны были их скачать и положить в папочку Levels. То есть раньше у нас лежало только две картинки. Это был фон и карта, да? У нас лежало здесь 1.txt и фон. Теперь здесь должно быть много. У тебя как получилось сделать? Дима, у тебя не работает. Я не забыла факт. Ввели чиз. Дальше мы прибавили шов. Получается, плюс у нас работает как соединение строк. Никакой пробел у нас не поставится, поэтому правильный ответ чиз шов. Первый вариант это просто вы должны были обратить внимание на кавычки. Строки в Python у нас обозначаются двойными кавычками. Какой срез у нас обернет порядок чисел на обратно. То есть все числа выстроятся в обратном порядке. Здесь все, что вам нужно вспомнить, это как устроен срез. Правильный центральный вариант, когда третий элемент у нас минус 1. В этом случае все элементы выстроятся в обратном порядке. Скажите, в прошлый раз я вам говорил следующее. Я вам говорил, вспомните, пожалуйста, как мы решаем вот подобного рода уравнений. Я говорил, значит, x будет равно корень из 12, или x будет равно минус корень из 12. И я хотел, чтобы вы понизили степень, при том обязательно, то есть, что помещаем степень на 2. Здесь делим на 2, здесь делим степень на 2. То получается, x квадрат равно просто сколько, x квадрат равно минус сколько. Если понятно, о чем я говорю, ответьте мне на вопрос, что проще. Вот этот вот способ понижения степени, как используя корень, или вот этот способ используя корень. Приводим подобные члены. 3х квадрат, x квадрат. Минус x квадрат. Смотри, обратите внимание, они взаимоуничтожаются. Да, тогда получается просто x квадрат. X в квадрате, так. Так, теперь 9х плюс 3х. Это будет сколько, считаем сразу? Это получается 12х плюс 6х. Это у нас получается 18х. Да. И минус x. Это получается у нас... Вот такой. Это сейчас у меня сканы вот этих вот сертификатов. Значит, каждый из вас получит такой сертификат. Например, Вера показывает, как он выглядит, что он с ним делать начал. Прослушал курс обучения по теме «Я мой блогер». В объеме 24 часа. У нас было 12 занятий по 2 часа. Он с печатью, все нормально. Смотрите, сейчас, пока карантин, вы эти сертификаты получите в электронном виде скан. Я вам вышлю сейчас ВКонтакте, если напишите мне адреса электронной почты, куда вы услышите. Это первый момент. Второй момент, как бы, оригиналы этих сертификатов вы всегда можете забрать в этой школе на Зеленинском, там, где мы учимся. Все, запись пошла? Отлично. Так, показываю экран. Да, отлично, да, вот такой интересный у нас ролик, да, по дистанционному обучению, как проходит. И еще раз, да, наши контакты, да, телефон 570-170, код Калуги 4842 и наша электронная почта uc@metsov.ru и наши адреса. Если есть какие-то вопросы, не стесняйтесь, обращайтесь, обязательно вам поможем. Следующий слайд. Да, мы представлены в социальных сетях. Это вот QR-код нашей группы ВКонтакте. Это, соответственно, Инстаграм. Поэтому можно писать, задавать вопросы. Быстро, оперативно отвечаем. Угу. Следующий слайд. Вот, вопросы. Есть ли какие-то вопросы, что-либо непонятно, можно писать в чат. Либо, да, если кто-то стесняется, можно нам позвонить, написать, да, как я сказал, в социальных группах, мы вам обязательно ответим. Вот, а на этом наш день открытых дверей заканчивается, мы подходим к концу. Всем большое спасибо.